данная монета не такая дорогая, как 94 96 но тоже стоит хорошие деньги. Следующий год, который нас интересует, 2014. По проходам по цене он стоит примерно так же, как 2013, то есть 100-150 гривен. Тем не менее, приятная находочка из вашей копии. Переходим, друзья, к копейкам две копейки Украины, друзья. И так начинаем с 92 -го года. Друзья, две копейки 92 -го года. Самая, при самая дорогая и желанная монета нумизматов. Она доходит до тысячи долларов, наверное, эта монета. Поэтому 92 год, две копейки, это самая дорогая монета. Следующий год интересный двух копейках, 96 год напоминаю вам, неоднократно пишу свой вайбер, если вам попадаются такие монеты, пишите с удовольствием их приобрету. Следующий год, 2003, данная монета была выпущена только в годовых наборах и представляет особую ценность для нумизматов. Она не такая дорогая, как 92, но все же дорогая. Следующий год, 2013 и следом также 2014 год. Не такие дорогие монеты, но если вы нашли 2013-2014 год, знайте, что минимально 100 гривен и выше вы уже заработали. Переходим к 5 копейкам. Итак, друзья, 5 копеек. Украина. Какой год нас интересует? В 5 копейках нас интересуют три позиции которые безоговорочно будут стоить дорого. Итак, первый год – это 94-й год. Данная монета очень интересна и стоит больше 100 долларов, а временами достигает совсем интересных проходов. Все зависит от состояния вашей монеты. Далее, друзья, 96-й год. 5 копеек 96 -го года также представляет интерес. И следующий год в пяти копейках – это 2001 год. Данная монета стоит, ну, привожу пример, я сейчас данную монету продал за 900 гривен на аукцион. Поэтому все зависит от состояния вашей монеты. И сразу вам хочу сказать, что если вы хотите разобраться во всех остальных тонкостях и найти в каком-либо году дорогие монеты, то я вам скину сейчас сверху ссылочку на мой плейлист Мизмак. Там есть все ролики абсолютно по всем монетам. И я рассказываю, что нужно смотреть, какие тонкости в каждой монете, чтобы она стоила дорого. Переходим с вами к 10 копейкам. Друзья, следующая монета 10 копеек и в 10 копейках нас интересует всего один год. Это 2001. 2001 год сразу стоит дорого. Я сразу, ребята, хочу вам еще раз сказать, все остальные мелочи не стоит выкидывать. Просто нужно разобраться и отсортировать те монеты, в которых есть дорогие разновидности. Поэтому не спешите выкидывать, посмотрите сначала плейлист нумизма. И в 10 копейках, естественно, очень дорогая монета, это английский чекан. Я неоднократно показывал в роликах, рассказывал. Вы видели у меня, что такое английский чекан, когда центральный футболист, сам в вдавливает, а не выкупает. Итак, друзья, следующая монета у нас 25 копеек. Итак, 25 копеек. Друзья, 25 копеек нас интересует в трех годах прежде всего нас интересует 95 -го года. Дорогая, очень дорогая монета. Если вы находите 25 копеек 95 -го года, присылайте, я у вас с удовольствием ее приобрету. Следующий год в 25 копейках – это 2001 год. Также монета редкая, присылайте, если вам такая попала. И 2003 год. Вот эти три года я специально сделал так, чтобы вы видели всю информацию на своих экранах, вы можете поставить на паузу и обработать информацию, которую я вам сейчас рассказал. То есть можете себе ее переписать, сфотографировать, сделать скрин по всем монетам. Я специально удержу 25 копеек и года, в которых они дорогие. Вы можете просто сделать скрин экрана и сохранить себе в телефоне. Если они у вас попадаются, номер вайдера я всегда показываю. И 25 копеек. Также интересно, тоже в английском чекане, когда у нас герб давленный, эта монета будет стоить дорого. Переходим к 50 копейкам. Итак, друзья, переходим к 50 копейкам. Тут СБМ 20 стоїть якось там 2022 року чи 2025. може 25-го. Ну, взагалі, десь від 2020-го приблизно до 2025-го новесенький. Опять ребер жорсткий зі зміщення вправо. До сторони катоду ці ребра, новенький. Анодований. треба провімкнути цю кнопку. Зараз розряджений, треба зарядити. Спробуємо увімкнути. 5 секунд потрібно тримати по інструкції, щоб він увімкнувся. І відпустити. От, відпустив він, вимикається. Ось такий дисплей. Вот солнечная панель, вот я зараз ее перекрию рукой, вот закрыл, вот зменшується. открываю. А вон появилось, что уже идет зарядка в солнечной панели. І назад і другою кнопкою в іншу сторону. Ось. Затиснув, отримуємо, а він вимикається. Затиснув, отримуємо, відпускаємо, вимикається. Ліхтариком засвідчу. Можна 900 кардиться, скільки свідчують. Давайте Мені... без ліхтарика, Та там У мене відсотки свічу ліхтариком. О, бачите, зразу посвітив ліхтариком на сонячну панель. Зарядка пішла вже 70. О, іде зарядка. намикаємо От, не йде зарядка. Вмикаю ліхтарик. Ішла. Тобто справжня сонячна панель. Ефективно. Ну я перевірю, за скільки часу вона заряджає, наскільки її вистачає, реально. Ну, навіть від на ліхтарик реагує це вже дуже добре. Через сколько будет засыпать можно выбрать все, все.